Рукодельницы, привет! Очень рада, что купили мою выкройку пижаму Марсель. Большое спасибо вам за доверие. Сегодня будем шить. Идея выкройки простая. У топа мягкая оборка по груди, которая придаст воздушности, легкости образу и, конечно, комфорт, свободу движения в обычной носке и особенно во время сна. Низ у нас будет трусики-шортики в стиле зефирки с ластовицей, как у обычных трусиков, вместо грубого продольного шва шортиков, который лично мне дико мешает, впивается куда не надо. Спать в обычных шортах я не могу, а вот трусики, шортики, зефирки – это прям идеальный комфортный вариант. В общем, у нас получится женственная, стильная и комфортная пижама. Ну что ж, давайте шить эту нежную красоту. Выкройку я уже распечатала, все листы склеила и начинаю вырезать детали. Достаю ткань, у меня это обычная вискоза. Ее буду использовать и для верха, и для низа. Сколько каких деталей нужно выкроить из ткани, все это написано на первом листе вашей PDF-выкройки. Отмечаю на всех выкроенных деталях из ткани точки, по которым мы будем детали совмещать. Детали ластовицы у нас две. Одна внешняя из основной ткани и внутренняя деталь, которую я буду раскраивать из нежной кулирки 100% хлопка. Так, девчонки, показываю, что у меня в итоге получилось. Деталь ластовицы внутренняя, ластовица внешняя из основной ткани, одна деталь передней половинки трусиков со сгибом и одна деталь со сгибом задней половинки. Переходим к топу. Здесь у меня две детали верхней части переда топа, две детали волана, который у нас будет обтачка для проймы, одна деталь нижней части переда тоже со сгибом и одна деталь спинки топа. Я начну со сборки топа и прошиваю плечевые швы. Сначала их скалываю иголками, потом иду на машинку. После машинки оверлок или на машинке шов, который вы заменяете, оверлочный. Я, как всегда, ориентируюсь на левую рисочку на лапке оверлока. После оверлока все швы утюжим. Швы заутюживаю на сторону спинки. Теперь, когда у меня собрана спинка, верхняя часть переда, можно как раз их обработать нашей обтачкой, которая, посмотрите на первую страницу, написано, какой длины вам нужна будет косая бейка. И поделюсь с вами моим лайфхаком, как я раскраиваю детали из скользких непослушных тканей. Как видите, я для этого беру коврик для йоги. Обычно коврики для йоги прорезиненные и не скользят. И даже ткани скользкие, капризные, на них тоже держатся довольно-таки хорошо. Поэтому пробуйте, если вам тоже этот способ подойдет, буду очень рада. Для выкраивания косых беек я всегда использую обычную деревянную линейку в виде треугольника, у которой равные стороны, и получается идеальный угол под 45 градусов. Эту линейку использую для определения угла в 45 градусов, а дальше, чтобы определить ширину моих полос, у меня вторая линейка, которая шириной ровно 3 сантиметра, что нам и нужно. Одной ленты нужной мне длины мне не получилось раскроить, я поэтому сделала две ленточки, которые соединю тоже под углом 45 градусов и пойду на утюг, чтобы полученный шов разутюжить. Далее складываю бейку пополам, утюгом просто приутюживаю, то есть ставлю его на бейку, не растягивая. Дальше определяю и на детали, и на косой бейке серединки, четвертинки, скалываю все иголками и прокладываю шов на машинке.
После, как обычно, на оверлок, после оверлока на утюг. И здесь же заутюживаю изнанку косой бейки на сторону детали. И делаю отстрочку по всей линии горловины на 1 мм. Следующим шагом я пройдусь нашей воланом обтачкой по линии проймы. По точкам на выкройке вы заметили, что мы прикладываем наш волан наименьшей дугой к линии проймы. Наибольшая у нас остается снаружи, она будет красиво волниться по плечу. Причем по самой выкройке у нас идет припуск 0,7 по этому краю, по внешнему. Я решила посмотреть, что будет, если так прям и притачать. Мне очень понравилось, поэтому ничего не срезала, оставила вот эти вот 0,7, как они шли по выкройке. Чтобы притачать волан обтачку, тоже нахожу серединки, четвертинки самого волана и все линии проймы и стачиваю на машинке. И уже как мантра шьющие женщины. Машинка, оверлок, утюг. Да, я, конечно же, после машинки иду на оверлок, чтобы проложить оверлочную строчку, и потом на утюг, чтобы полученный шов проутюжить. После этого буду прятать полученный шов на сторону самой детали, так, чтобы даже если наш волан, когда будет отворачиваться, шва и оверлочную строчку было не видно. Поэтому просто отворачиваю на сторону детали и на машинке отстрачиваю на 1 мм. Теперь, когда спинка и верхняя деталь топа у нас с вами собрана, осталось пришить нижнюю часть топа. Обратите внимание, что у нас есть с вами сборка от точек. Для того, чтобы присборить эту часть, я буду прокладывать на машинке шов, поставив длину стежка на максимум, чтобы потом легко можно было удалить эту строчку. Причем строчек у меня будет две. Первая в 1 мм от края, а вторая где-то 0,5 см. Строчки проложены. Теперь мне нужно за хвостики нитку подтянуть, чтобы как раз образовалась сборка. И теперь собираю вместе верхнюю часть топа и нижнюю, совмещая их по отмеченным точкам. Ровно распределяю складки. Иду на машинку, после машинки оверлок и, конечно же, утюг. Топ у нас почти готов, осталось только пройтись по боковым швам.
теперь финальный этап в работе с нашим топом. Я буду проходиться рулевым швом оверлока по нашим воланам, по пройме и по низу топа. Для этого устанавливаю на оверлоке по инструкции все настройки, которые нужны для рулевого шва, и прохожусь с лицевой стороны по этим срезам. Причем всегда оставляю небольшие хвостики. На утюге все хорошо разглаживаю, особенно в тех местах, где у меня шов был более плотный, это получается на боковых. Здесь прям насильно вручную их подгибаю, отворачиваю и прохожусь утюгом и с лица, и с изнанки. А теперь, девчонки, покажу вам, как я прячу хвостики от рулевого шва. Для этого у меня есть вот такая иголка с очень широким ушком. В нее продеваю хвостик и прячу его в сам рулевой шов аккуратненько. Теперь перехожу к трусикам-шортикам нашей пижамы. Сначала разберемся с ластовицей. Кто уже шил трусики, то тут принцип точно такой же. А кто нет, тем покажу, как я пришиваю ластовицу к основным деталям. Сначала я беру внешнюю часть ластовицы, прикалываю к задней половинке. Потом внутреннюю часть ластовицы и тоже ее прикалываю к задней половинке, лицом к лицу и внешнюю, и внутреннюю, таким образом, чтобы деталь самих трусиков оказалась между этими ластовицами. Затем прикалываю внешнюю деталь ластовицы к переду трусиков. А потом прячу основные детали трусиков, то есть перед и спинку, между ластовицами так, чтобы у меня получилось их соединить. Иду на машинку прокладывать строчку, потом на оверлок. Все выворачиваю и аккуратно проглаживаю утюгом. Теперь собираем трусики по боковым швам. Здесь тоже все как обычно. Скалываю, машинка, оверлок, утюг. И теперь обрабатываю ролевым швом на оверлоке верхний срез трусиков и по ножкам. После оверлока иду на утюг и также аккуратно проглаживаю полученные ролевые швы. По выкройке нам на оборку для трусиков по верху и по ножкам дается 1 см 2 мм. То есть это как раз та линия, по которой у нас будет проходить резинка. Оверлок у меня забрал на ролевый шов 2 мм, то есть остается ровно сантиметр. Для этого, чтобы определить, где же у меня лежит сантиметр, я буду прокладывать наметочный шов на швейной машинке ровно в сантиметр от края. Наметочный шов прокладываю самым длинным стежком, опять же для того, чтобы потом было удобно и легко удалить нитки.
Для надежности закрепляю ластовицу, где она должна быть, иголками, чтобы она нигде не перекрутилась, не съехала во время прокладывания резинки. Резинка у меня шириной 0,8 сантиметров. Очень такая мягкая, приятная к телу. Можно брать чуть-чуть пошире, в общем, какую найдете, или уже на ваше предпочтение. Вот так у нас будет проходить резинка ровно по краешку наметочной линии в сантиметре от края. Настраиваю машинку для соединения концов резинки. Для этого выбираю режим обычного зигзага. Ширина стежка 2, длина 1,5. Замеряю свой обхват талии и обхват бедра. Можете посмотреть на рисунке, как это делается. Умножаю эти длины на 0,9 и получаю финальную длину резинки, которая мне будет нужна. Не закладываю здесь никакие припуски на швы, потому что тут, в принципе, будет нам комфортно и так. Сшиваю наши резинки в кольцо. Для этого накладываю резинку примерно в сантиметры друг на друга и прошиваю швом зигзаг с теми настройками, которые я вам сейчас показывала. Вот такой аккуратный шов получился, и теперь я срезаю излишки резинки, вот эти хвостики. Определяю половинки, четвертинки и резинки и верхнего среза трусиков и пришиваю резинку. Выбираю трехступенчатый зигзаг. Ширину шва устанавливаю на максимум, у меня это 6, а длина стежка у меня будет 2. Равномерно распределяю резинку и пришиваю ее. Если резинку пришить только по верху, по талии, то у вас получится трусики-юбочка, как сейчас на рисунке. Именно так я ношу пижамы, которые у меня просто для дома, но для сна лично мне это некомфортно, поэтому для пижам, в которых я буду спать, я еще пришиваю резинки обязательно и по ножкам. Чтобы закрепить резинку, устанавливаю длину шва 0 и прохожусь туда-сюда, чтобы крепко держать. Резинку по ножкам я тоже уже пришила за камерой, и мне осталось удалить наметочные строчки. Ну и пойдемте покажу вам, что получилось. А получилась у нас женственная, такая легкая воздушная пижама с мягкими складками по груди, которые грудь подчеркивают, а животик, если есть, скрывают. Ну и такие милые трусики, шортики в стиле зефирки. Мне они кажутся очень соблазнительными и очень удобными во время сна. Поэтому, девчонки, если вам тоже нравится такая пижама, обязательно шейте их несколько, радуйте себя, создавайте сами себе комфорт, привлекательность, будьте красивы дома. Надеюсь, видео было вам полезно, приятно и интересно. Спасибо, что были со мной. И до встречи в следующих видео. Пока-пока.